Ну, исходя из того, что уже в Прямом уроке состоятся 27 березня, то будут еще приглашения. Но я сказал, что, друзья, если вы пригласили меня, чтобы задать какие-то вопросы, абсолютно непонятные мне, то приезжайте в урок, чтобы я не отвлекался от проведения избирательной кампании. Я кандидат на посаду мешкового головы, и поэтому воспринимаю подобные вызовы, как отвлечение меня от избирательной кампании. Говорили ни о чем. Ну вопросы типа, а скажите, пожалуйста, известны ли вам какие-то террористические акты, которые совершали террористы? А скажите, пожалуйста, сколько у вас людей там погибло в батальоне? А скажите, э, как вы считаете, э, что вообще вы знаете про террористические организации? То есть разговор двухчасовой абсолютно ни о чем. Я четко объяснил, что я вообще не считаю то, что сейчас происходит, антитеррористической операцией. По моему глубокому убеждению, это война. И наше высшее военно-политическое руководство не выполнило требования закона об обороне и не вело в войсковый стан. И поэтому воспринимать это как терроризм, у нас есть лидер всех антитеррористов, Путин ВВ, есть сбройная агрессия Российской Федерации. Поэтому я четко объяснил свою позицию, что я, вот, например, являюсь участником боевых действий, анти, а не антитеррористической операции, что я не боролся с терроризмом, я а, отражал войсковую агрессию, предъявил свои знаки отличия. Вот знак за доблестную службу Национальной гвардии. Вот моя орденская книжка, подписанная Порошенко. Это орден Богдана Хмельницкого. И пояснил, что все террористы, с которыми я имел дело, уже убиты. Потому что то, что я видел в мушку прицела, дальше просто я как военный нажимал курок. Однако меня удивило, почему до сих пор не опрошены такие люди, как, например, Таруто, бывший руководитель обл. администрации Донецкой, который абсолютно не принял никаких действий в тот момент, чтобы подавить все это, реально можно было ни до какого, какой войны не доводить. Почему не допрошены руководители Донецкой милиции, не Романов, не Пожидаев, которые фактически сами запускали везде про российских митингующих и абсолютно никак этому не препятствовали? Почему не допрошен вице-премьер-министр Ерема, который в будущем стал генпрокурором? который имел все возможности, просто дав приказ, одного взвода хватило бы, чтобы бескровно тогда все на Донбассе в 2014 году подавить всех этих сепаратистов и всех этих засланных агентов. Почему не допрошены Аваков, Наливайченко, Поруби? Почему не допрошен Порошенко? То есть лица, которые так или иначе принимали участие в управлении страной в тот момент, когда на нее была совершена сбройная агрессия. И почему у нас происходит так, что вчерашние программисты, юристы, экономисты, люди, которые вообще не имели раньше никакого отношения к воинской службе, вынуждены брать были оружие в руки и защищать страну, а волонтеры вынуждены были собирать и отдавать последнее, где было государство. Поэтому я воспринимаю вот это как цирк. Я так и не понял, для чего меня вызывали. Он я поехал а в, Юр... в и... и... Пирог. <связь> через... то Значит, я узнал об этом приглашении со 12 канала. Была опубликована информация пресс-службы Генпрокуратуры. Она звучала следующее: в связи с тем, что Смен Семенченко был активным участием, участником антитеррористической операции против ДНР и он может иметь какие-то информацию, которая, свидетель... ну, которая может помочь следствию, которая ведется по делу ДНР. То есть это было сообщение в информационном поле, и оно не сопровождалось даже ну, повесткой фактически. Я примерно представляю, для чего это нужно. Есть две причины. Первое, Я неоднократно заявлял, что даже социологические службы Российской Федерации, с территории Российской Федерации ведут сейчас агитацию за действующего голову Кривого Рога. Там сосредоточены предприятия российских олигархов, того же Абрамовича. Там ситуация очень жесткая и серьезная. Поэтому у меня 18 дней осталось до выборов. Я вынужден сюда приезжать вместо того, чтобы сейчас с избирателями. А там весь админресурс, весь подкуп брошен в дело. И второе, это информационная война, которая ведется против добровольцев уже два года. Смотрите, как это все происходит. Они дают месседж о том, что меня приглашают в качестве свидетеля, как человека, принимавшего активное участие в борьбе против ДНР. А люди ведь не разбираются. Они слышат ДНР, Семенченко, тут же услужливо разные а, ботафермы в интернете рассказывают, что Семенченко там наоборот участвовал и прочее, и создают у людей ковардак в голове. И, к сожалению, если раньше в этом принимали участие Тя о обычные какие-то пиар-агентства, то сейчас Генпрокуратура. Поэтому я еще раз прихожу к мнению, что нам необходимо сменить генерального прокурора, нам необходимо его назначать по конкурсу, необходимо полностью вычистить это здание от людей, которые имитируют работу и прислуживают а, олигархам и власти и нам нужно посадки, посадки коррупционеров, посадки тех должностных лиц, которые способствовали тогда сдаче наших территорий, посадки людей, которые сейчас принимают преступные решения. А, я объяснил прокуратуре, что если до выборов они меня будут еще то приглашать, я их жду в кривом роде. Потому что для меня сейчас главное довести это дело, на которое сотни и тысячи людей поднялись. Дело перевыборов, дело борьбы с российской агрессией вот там, в кривом роге, до конца. Ну а, а вам для, бы чего, для чего? Я не знаю, что Я спросил, чем? а скажите, друзья, у меня 18 дней осталось до выборов. Я надеюсь, вы не будете меня больше приглашать? Ну, может быть, по этому делу нет. Я говорю, понятно. Короче, если у вас есть еще желание покрутить какой-нибудь шоу, как тогда Шокин, тепловизор. А, помните эту историю очень смешная. Приезжайте в Кривый приходите со мной на рынок, приходите со мной в Готи, где находятся рабочие, которые зомбируют средства местной пропаганды. И там будем там разговаривать. Потому что разговор два часа ни о чем. Назвала номер справа и ваш статус? Свидетель. Свидетель. Номер справа. Ее возбудили года два назад. Я считаю, что это вообще какая-то ерунда потому что э, мы были мы сейчас являемся единственной политической силой самопомощи которая требует принятия закона о признании организации террористичными э, вот эти ДНР и ЛНР у судов проблемы с э, тем чтобы эти организации э, признавать террористичными это закон блокируется уже год в Верховной Раде э, также меня, кстати, спрашивали по поводу моего заявления о том, что сепаратистов выпускают без суда, выпускают из залов суда и освобождают от фильма ответственности. Я им назвал номера э, судебных решений в реестре. Значит, более 60 дел мы передали и готовы передать в СБУ, и передали журналистам. Находится сепаратист или террорист в зале судебного заседания. Прокурор говорит. Человек занимает очень высокопоставленное положение в органах ДНР, так называемых. Если мы будем его держать под стражей, они обидятся и будут э, препятствовать минским соглашениям президента. Да, да. И человека отпускают из-под стражи. Масса людей освобождается от ответственности, э, потому что они якобы принимают участие в каких-то программах. Вспомните историю с террористом Корсунским, которого случайно обнаружили в Катюша. а он показывает какие-то э, дела, какие-то решения, что его отпускают. А в это время масса добровольцев находится сейчас по тюрьмам. Почему? Я не хочу сказать, что все добровольцы, которые в тюрьмах, полностью не виноваты. Это суд должен решать. Но почему такое разное отношение? То есть что получается? У нас, чтобы пользоваться покровительством прокуратуры, нужно быть либо российским оккупантом и сидеть в комфортных условиях, как вот эти вот два преступника российские службовцы которые судят, либо быть добровольцем, защищать родину, нужно быть сепаратистом, чтобы пользоваться снисхождением прокуратуры. Вы знаете, это очень серьезная угроза национальной безопасности. И после, я думаю, что после того, когда сменится генеральный прокурор, новому генпрокурору будет непочатый край работы. Потому что все это надо чистить реально. Пане Семене, на наступном этаже депутаты уже вернули свою правомерскую работу. Премьер закликал радикальную партию в самую помощь вернуться в коалиции. Че какие-то у вас вводные решения фракции? Что делать дальше? Повертаться? Умеет ли вы это? На съезде самопомощи выступал Егор Соболев и сказал замечательные слова, которые хочу процитировать: Давайте не будем делать вид, что мы и они одной крови. У нас нет демократических, не демократических сил. Есть две силы. Первая сила, которая хочет воровать деньги. Вторая сила это которые готовы строить нормальное, мощное украинское государство. И мы ни одной крови с ними. Поэтому. Мы выступаем за то, чтобы был принят закон о перевыборах, где была бы запрещена, выборах, где была бы запрещена политическая реклама, где кандидаты ножками ходили бы по избирателям, а не обманывали бы их, заплатив деньги по телевизору, где были бы открытые партийные списки. Мы за это выступаем. И мы выступаем за то, чтобы в конце концов было нормальное правительство народного доверия, была нормальная прокуратура и была борьба с коррупцией. Потому что после Майдана прошло два года, и люди уже разочаровываются, устают, и этим пользуются пророссийские силы. Поэтому выйти, потом зайти, мы с ними ни одной крови. И не будем даже делать вид, что это не так. То вы не что Я не вижу... Нет, я считаю, что если появятся политические силы, которые реально на словах и а на деле проводят реформы, которые борются с преступностью. И здесь а, результат борьбы это посаженные в тюрьму и сепаратисты, и те, кто разворовывал страну все эти годы, и новые воры. Если будут силы, которые будут реально осуществлять реформы и показывать, что Украина становится мощным государством, будут осуществлять независимую вне, внешнюю политику, а не прогибаться под агрессора, конечно, мы готовы со всеми блокироваться. Но то, что мы вышли из коалиции, это не значит, что мы не будем голосовать за правильные и нужные вещи. Мы готовы голосовать за все военные законы, готовы голосовать за все законы, укрепляющие безопасной страны и которые могут повысить достаток людей, но мы не хотим сейчас делать вид, что мы с ними одной крови, мы не воруем деньги, мы не для того, чтобы прислуживать олигархам, мы хотим независимой, мощной украинской украинского государства, которое реально заботится о людях. А я перспектива этого парламента, створит требует перспектива. Я думаю перспектива есть. Это фракция ведроджиня это э, Народный фронт, БПП. Возможно, по -по фракция Лешка. Я думаю, они сами должны определяться. Но голосование, в которых принимал участие Опоблок, ведроджиня Воля народа, когда они давали недостающие голоса коалиции за призначение генерального прокурора, за призначение головы СБУ, за бюджет, за все остальные вопросы, говорит о том, что де-факто коалиция существует и имя ее, не европейская Украина. Ну, клептократическая Украина, наиболее точное название для подобной коалиции ситуативной. Если это изменится, я думаю, что мы готовы принимать участие в любых голосованиях на благо страны. Но опять же, не хочется имитировать наше единство. Мы с людьми, которые разворовывают государственную собственность, не едины. Нет, да.